Что, ты кинула круг? А ну расскажи, ты купалась? В каком бассейне ты купалась? Давай, давай. Да. Ой, папа, не могу. Не фотографировать? Я видео снимаю. Какое видео снимает? Все, зайчик, иди. Ну стой, догрійся на сонечку. Все, ти красуня. Мама тебе розтерла. Так. Я купалась, кушала. Що ще робила? Спала? Спала. Блинчики. Що кушала? Блинчики. Блинчики? Що ще? Ну берите плавать. Подожди. Дай круг? Круг, папа, давай круг, мы на круг сядем. А ну-ка. Ты хочешь посадить ее сюда? Оп. Села? Да. Мама держит, по чуть-чуть. Тихо, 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 тихо. Нет, сама плю. Я мама тебя просто катаю, а ты сиди. Сама. Хорошо, я не держу. А ну к папе плыви. А ну давай. Папе. Плюшка. Мама плавает. Мишка. Че? Стоп!
Друг. Положишь прямо в стекло. Мишки. Мишка рассердился и... Стоп! Сюда на лоб. Сюда на руки. На руки сюда. Кто? Мама. Мама велика. Маленька. Леруська маленька, а мама велика. Папа маленький. Папа здоровий, мама маленька. І я маленька. Правильно, папа здоровий, мама маленька, Лера маленька. Котейку купи. Что тебе включить? А котейку? Дискотеку? Да. И что ты будешь делать? Почувати. Давай танцевать будем. Включать? Да. Хорошо. Сейчас включаю. Корова. Людкина. Ти сам. Ти сам? Поняв? Льоха, Льоха. А, Поняв? понял. Из загона? Кого? Ты будешь танцевать? Да. Як? А ну, Котейку. покажи, как ты будешь танцевать. Давай. Вот так, ножками, ножками, ножками. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Мама вообще не держит. Папа. Папа. Дай. Здрасте. Здрасте. Далеко, далеко, давай ножками. Вот это хорошая. Давай, давай, ножками. На ручку? Ну давай на ручку. Сюда, давай. Вот тут. И раз. Да. Давай, давай такой. А чайочок? Давай хватит, будем. Ну, ты на сонечку прогревай ножку.